Представьте, вы приехали в Россию, выходите из самолета и вдруг видите, женщина перед вами уронила паспорт. Вы хотите ее позвать. Мисс? Нет. Мадам? Нет, не то. Госпожа? Она уходит, паспорт остается. Вы давно изучаете русский, но в реальной жизни вы не знаете сказать «ты» или «вы», обратиться по имени или по фамилии, когда и кому пожимать руку. И вот та женщина в аэропорту все-таки, как ее позвать? Всем привет! С вами Олеся и канал Руруленд. То, что вы услышите сегодня, важнее любого падежа. Ведь грамматическую ошибку вам всегда простят, а вот ошибку в поведении нет. Но, конечно, сегодня будет практика. Мы учимся слушать. Техника опаздывающие субтитры. Она вам уже знакома по этому видео. Если еще не видели, обязательно потом посмотрите. Ссылка под видео. Напоминаю, как это работает. Сначала вы слушаете меня. Я слушаю, а не читаю субтитры. И только потом читаете, что я сказала. Лучше читайте вслух. Если сложно, включите субтитры на вашем языке. Кстати, они тоже опаздывают. Просто, но очень эффективно. И последнее, прежде чем мы начнем. Подпишитесь на канал. Прямо сейчас. Здесь только практика, только по-русски. Подписались? Тогда поехали. В русском языке «ты» и «вы» – это не просто грамматика. Это сигнал, кто вы друг другу. «Ты» – это для близких, для семьи, для друзей, для своих. Мы говорим «ты» маленьким детям. Иногда людям примерно вашего возраста, если общение неформальное. Вы – это дистанция и уважение. Незнакомые люди, старшие, начальник, учитель, врач, клиент. Когда мы знакомимся, обычно начинаем с «вы». Но если хотим общаться ближе, переходим на «ты». Это звучит примерно так. Давайте на «ты» или можно на «ты». Если вам предложили, соглашайтесь. Значит, вы стали своим человеком. И простое правило на все случаи. Если сомневаетесь, говорите «вы». Итак, вы говорите «вы», но «вы» в русском языке бывает разным. В одних случаях мы используем имя, в других – имя, отчество.
Например, к врачам русские всегда обращаются по имени-отчеству. Анна Ивановна, Владимир Петрович. К учителям по имени-отчеству обращаются не только дети, но и их родители. Мы не говорим «господин доктор» или «госпожа учительница». Имя, отчество в русских традициях – это знак уважения. Раньше имя, отчество было нормой везде. Сегодня все чаще просто имя. Анна, вы не могли бы помочь? Александр, вы завтра работаете? Важно, в таких случаях мы говорим «вы» и полное имя. Анна, Александр, Павел. А краткие имена Аня, Саша, Паша оставьте для ваших друзей. На работе мы часто говорим начальнику «вы» и имя, отчество. Но не всегда. В современных компаниях бывает по-разному. Запомните простое правило. Обращайтесь к человеку так, как он себя назвал при знакомстве. Иван Петрович, говорите Иван Петрович. Ваня, говорите Ваня. Но давайте вернемся к той незнакомой женщине в аэропорту. Как ее позвать? Честно, это сложно даже русским. В русском языке нет универсального слова, как «мисс» или «сэр». Раньше у нас были сударь, сударыня, потом товарищ, сейчас ничего. Но выход есть, и даже не один. Самый нейтральный и самый частый способ – обезличенно. Простите, вы уронили паспорт. Или извините, ваш паспорт. Конечно, на такую фразу отреагируют все в аэропорту. Второй способ – девушка или молодой человек. Иногда так обращаются даже к людям, которым 30-40 лет. А вот женщина или мужчина лучше не используйте. Вы можете это услышать на улице или в магазине. Но многие русские считают такое обращение не очень вежливым. В учебниках вы видели господин и госпожа.
Эти слова используют вместе с фамилией и только в официальных документах. А в живой речи, на улице, в магазине, в офисе мы так не говорим. Когда и кому мы подаем руку? Мужчины в России пожимают руки часто при знакомстве, при встрече и прощании. Для мужчин нормально здороваться за руку с коллегами каждое утро. А женщины ведут себя совсем по-другому. Многие женщины не подают руку даже при знакомстве. Это не грубость, просто традиция. Не обижайтесь. Но в деловой ситуации обычно руки пожимают все, и мужчины, и женщины. И еще два правила. Первый – руку подает женщина, не мужчина. Не подавайте руку через порог. У русских это не принято. Друзья, теперь вы можете смело ехать в Россию. Но представьте, что это не вы, а я приеду в вашу страну. И кто-то потеряет паспорт в аэропорту. Как мне позвать этого незнакомого человека? Напишите, пожалуйста, в комментарии, как правильно это сделать в вашей стране. Это полезно всем. Комментарии здесь читают люди из разных стран. Если вы до сих пор не подписались на мой Инстаграм и Телеграм, сделайте это прямо сейчас. Там еще больше русского, еще больше практики. Кстати, скоро я сделаю флеш-карты с живыми русскими фразами. Следите за новостями в Инстаграме и Телеграме. И, конечно, оставлю ссылку под этим видео потом. А сейчас, внимание, кликните на этот кружок и подпишитесь на канал. Уже? Спасибо. А теперь посмотрите это видео. Техника опаздывающие субтитры. А здесь бесплатный мини-курс дрилл тренировки. Пока-пока.